Всем привет, это Катя, аптечный гуру. Сегодня пару минут расскажу о том, как вылечить сухой кашель препаратом Берадуал. Часто вирусные инфекции осложняются сухим, непрекращающимся кашлем. Может быть такой и у детей, и у взрослых. Этот кашель не позволяет нормально спать. Бронходилатация при ингаляционном введении иппротропии абрамида, это компонент номер 1 в Берадуале, обусловлена местным антихолинергическим действием. Имеются противопоказания, ознакомьтесь с аннотацией. Фенотерол, это второе вещество в препарате Берадуал, расслабляет гладкую мускулатуру бронхов и сосудов. Берадуал используется через небулайзер, это ингалятор. У детей до 6 лет это масса менее 22 кг, от 2 капель на килограмм массы тела, но не более 10. В небулайзер сначала наливаем 2 мл натрия хлорида или физраствора, потом капаем сколько Берадуала посчитали и добавляем опять натрия хлорид до 4 мл. С 6 до 12 лет от 10 капель до 40, с 12 лет от 20 до 50. После применения остатки раствора выливаем. Длительность ингаляции, пока не закончится приготовленный раствор. Курс проводится от 5 дней. Берадуал рецептурный препарат назначается по рекомендации врача. Хорошо помогает от лающего кашля. Берадуал назначается и детям, и взрослым. Опять же повторюсь, лучше врачом. Ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Крепкого здоровья, всем пока!